начиная рассказывать о великом бандите, преступнике и близком человеке Путина по особо важным делам, он уже в преконном возрасте, это Семен Юдович Могилевич, уроженец Киева. В молодости сразу встал на криминальную среду. Перед этим, кстати, отучился в Львовском национальном университете. По-моему, Ивана Франка даже. Он делал куклы валютные, ну, ломал, то есть он тебе давал, пересчитывал, давал левые деньги. И сел он, э, у него было две ходки при Советском Союзе по 80-й, <coughs> статья УПК. Потом он вышел из тюрьмы, занялся водкой, на водке позаработал денег, и эти деньги, с этими деньгами перекочевал и начал свой большой бизнес в Венгрии. Купил перед этим гражданство Израиля. В Израиле он гражданин по фамилии Шнайдер. Там можно другую фамилию менять. Начал скупать массово предприятия военно-промышленного комплекса в Венгрии. Ну, когда оно все рухнуло, они стоили копейки. Там по производству минометов, зениток, снарядов, это все принадлежало ему. Скупил авиакомпанию, которая занималась перевозкой героина с Азии в Африку. Это был товарищ Могилевич. Те люди с России, которые заходили на рынок в Венгрии, но ну, он уже там держал бордели, ночные клубы самые знаменитые. Он их устранял в самой жесткой форме, ну с помощью тра та -та, тра та та Потом он знакомится с молодым фирташем и они начинают вместе работать и мутить темы по газу, так как у него большие связи в России. Кроме этого, он перебирается в США, начинает долгое время жить в США, обрастает связями в Нью-Йоркской еврейской бандитской среде. В Венгрии он начал коррумпировать первых лиц государства. Сначала он вышел на министра внутренних дел, такого деда с усами. Я записывал его фамилию. А потом начал работать с молодым Орбаном, футболистом, начинающим политиком. Также он уже был замечен приехали кураторы с ФСБ, пообещали ему коридоры по России от, Ельца, от Ельцина еще. И он начал плотно работать под ФСБ. Один из его менеджеров, который работал по США, это был Яков Богатин. Он проводил операцию, в которой Ельцина люди отмывали 10 миллиардов долларов, в Бенков Нью-Йорк. В 90-х это было громкое дело, расследовалось несколько лет. Он также зашел на рынок Украины с помощью ФСБ, начал скупать предприятия, связанные с Титаном, там Фирдаш появлялся, и начал торговать украинским ураном. Когда был конфликт в 2005 году, когда нам выключали газ, это все было рук Могилевича. Там появляется потом его фирма Росукренерго, в ней появляется Ющенко, брат, как писала пресса, может это неправда. Райфайзен австрийский, который они там уже с Венграми мутили. И Владимир Путин, да. Это все курировал Могилевич. Дело по Могилевичу, как наши оппозиционеры кричали, Турчинов, вдруг Юлии Тимошенко непонятно почему спалил. Уильям Тейлор, это посол США в Украине, был, он говорил, что в личных беседах с Фирташем он неоднократно слышал, что крыша его могилевич, что надо с ним окончательно разговаривать. И когда Тимошенко была на переговорах по этому газовому контракту, то, за который ее потом посадили, то на переговорах сидел возле Путина Семен Могилевич. Орбана, В общем, у него был такой у Могилевича Дид Маркода, который обитал в Венгрии. Это был знаменитый бомбист, революционер РАФ, такое было подразделение, которое финансировали Комитет Госбезопасности. Этот Дмитрий Дитмаркодо перебрался в Венгрию. У него была частная фирма, которая выполняла специфические задания по инкассации, и не только. И через Дитмара Куадо Могилевич выдавал взятки первым лицам Венгрии. Среди них был министр внутренних дел Шандер Пинтер и постоянно брал деньги кэш Виктор Орбан. Эти все взятки записывались на видеокамеру и видеозаписи. Ведь я себе копии не делал, Дитмар Кваду, он, я все передавал Семену Могилевичу. Могилевич также знакомится с нью-йоркским девелопером, который был близкий друг Трампа, Феликсом Сайтером. И через Феликса Сайтера он устанавливает плотные отношения с Трампом. Сайтер рекомендует Трампа как человека с таким большим потенциалом в США. И они начинают активно сотрудничать ФСБ через Могилевича и Сайтера с Дональдом Трампом. И как утверждают журналисты-расследователи, неоднократно, когда Трамп падал на дно, через Могилевича, через Сайтера Трампа помогали финансово Россия. Также хочется отметить, что в всех этих схемах, кроме Могилевича, второе доверенное лицо Путина, и в том числе Шалва Чигиринский рассказывал про него, это Роман Абрамович. Все грязные дела, которые надо красиво отмыть и скрыть по документам Путина, там появляется везде Роман Абрамович. Поэтому что мы там ждем от Дональда Адольфовича Краснова? Он развернулся, он назвал бумажным тигром Россию. Ну понятно, он от них ждал, что они за 60 дней тут капитулируют Украину, а мы потеряли только 14 населенных пунктов Днепровской области. Но ну, это для него сильно мало, поэтому они бумажный тигр. А для меня они не бумажные, они каждый день по городу стреляют. По Семену Могилевичу я заканчиваю. Саркази дали 5 лет тюрьмы за отмел... получение денег от каддафи. Я же рассказываю, что Саркази набрал кучу денег от Каддафи, а потом приказал его убить. Ну да, так бывает. Я думаю, это палестинские эти все шейхи профинансировали, чтобы саркази посадить. Это ихняя тема. Ну, а саркази такой мутный еврей венгерский, который ну, сделал большую карьеру во Франции. Э -э Зеленский посоветовал Путину и его чиновникам поинтересоваться, где в Кремле находятся бомбоубежища. Но они будут центр Киева бомбить за это. А -а -а. Немцы, кстати, проводили все операции с тремя ключевыми банками Швейцарии. Это был USBC и Кредит Швейц. И, по-моему, Кредит Швейц выплатили 1 миллиард долларов в неустойке за проведение операции, но деньги не выдали. Да. Эти деньги немцев так и остались нетронутыми. И там суммы космические.